комментарии матча если брать в общем весь матч конечно было игра происходила состояла вернее из отрезков отрезки которые мы сражались на равных и где-то даже превосходили соперники и минутные отрезки которые мы просто проваливались и буквально за минуту давали оторваться сопернику, выйти вперед сразу порядка 10 очков, потом и, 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 и ошибки были э, глупые, ничем не объяснимые, ну, может быть только что молодостью э, наших ребят. И так и получилось, что за первую половину мы пропустили очень много э, мячей, и я бы сказал, это не такая не так заслуга соперника, как э, Наши, наши ошибки, мы им, к сожалению, дали возможность и подарили, э, дали эту, такую возможность. Вот. В те моменты, видите, когда в третьей, четвертой четверть практически было на равных, и счет практически остался такой, тот такой же. Вот. А что, если говорить по общей статистике, то мы допустили в два раза больше ошибок, чем команда соперника. Проиграли подбор. Вот где-то на 10 ошибок больше, чем соперник, и на 8 подборов проигранных больше, чем соперник, вот уже где-то эта разница. Вот. Ну и не забили, вы видели очень много своих мечей, мы особенно в первой половине, когда испортили порядка 10-12 очков после, я ну, тоже не могу объяснить, да, наверное, Корзины, не забивать мяч, уже да, не Ну, вот. Как по-вашему в составе нашей команды были игроки, которые, можно сказать, провалили игру? Опять же, что говорить, что кто-то провалил игру, я не могу. То есть, эти, если Сотник неплохо начал, первый номер хорошо сыграл в первой половине, то не сыграл абсолютно во вторую половину также и в принципе по каждому игроку где-то в какие-то моменты он исполнял свои должностные обязанности, так сказать, на площадке. В некоторые моменты нет. Поэтому я считаю, сегодня мы проиграли команду.